Иногда так бывает, что для того, чтобы стать самим собой, нужно сначала где-то стать чужим. Так случилось и со мной, когда я оставил свой дом и поехал искать себя в чужой стране. Всем привет, меня зовут Серж. Я прожил на Филиппинах в городе Думагете 5 долгих лет. Но потом так уж получилось, что я уехал. И вот, год спустя, и в силу определенных обстоятельств, о которых я рассказывал в одном из предыдущих роликов, я снова вернулся в этот город, хоть когда-то и дал себе обещание сюда больше не возвращаться. С одной стороны, за год моего отсутствия я увидел, как город стал преображаться в лучшую сторону. На знаменитой городской набережной, любимом у горожан и гостей города месте для вечерних прогулок, ведутся работы по ее расширению, и я уверен, по завершению которых город лишь расцветет новыми красками. Работы идут и по реставрации символа города – старого испанского маяка. Появились новые интересные места. Например, в городе появился аквапарк, уже второй по счету. А количество магазинов 7-Eleven, вершины цивилизации Юго-Восточной Азии, выросло в геометрической прогрессии. А с другой стороны, как мне показалось, город как-то приуныл. За год из него много кто уехал, забрав с собой свою уникальную атмосферу. Диско-бар, куда мы с друзьями ходили знакомиться с филиппинскими красавицами, сейчас напоминает дискотеку для тех, кому за 60. А повсеместная стройка, хоть и должна, по идее, в обозримом будущем пойти городу на пользу, сейчас лишь создает какое-то гнетущее ощущение. По какой-то причине многие иностранные экспаты выбрали именно этот город для того, чтобы поселиться здесь. Тут и вправду есть для этого определенные условия. Тут много доступного для аренды жилья. Много ресторанов и баров, открытых иностранцами и предлагающих сервис не на филиппинский манер. Тут есть несколько крупных торговых центров, а вокруг города полно интересных и очень красивых мест. Но я много где был на Филиппинах и определенно могу выделить и минусы жизни в этом городе. С этой стороны острова не видно закатов. Те, кто видел закаты на Филиппинах, знают, насколько это завораживающее зрелище. И Думагете этого зрелища предоставить не способен. Тут до ближайшего приличного пляжа нужно ехать полчаса. А еще в городе плохо развит онлайн-сервис. Практически не работают приложения по вызову такси. После 6 вечера перестает работать общественный транспорт, а после 9 вечера фиг закажешь еду на дом. Очень удивительно, что в городе, столь полюбившимся экспатам, так вяло развивается онлайн-сервис. В Думагете я провел месяц. За неделю разобрался с теми делами, ради которых я, собственно, туда и вернулся, а оставшееся время посвятил общению с друзьями и разным приключениям. Налаженные за годы жизни в этом городе социальные связи и местные думагетские красавицы закрутили меня с головой в кураж, а я просто оставил все мысли позади и поплыл по течению. Например, в один день мой кореш Юрец потащил меня в какую-то местную караочную на свидание с девчулями, с которыми он познакомился за день до этого. А в другой день моя давняя филиппинская подруга привезла меня в свой колхоз тусить с курами и козами, где ей зачем-то понадобилось продемонстрировать мне свою способность умело лазить по деревьям в поиске каких-то там местных ягод. В этом городе вот такие милые и при этом практически случайные приключения всегда умудрялись находить меня сами. Я не устаю повторять о том, насколько я люблю эту страну за возможность бесконечно исследовать и постоянно находить что-то новое и интересное даже там, где ты, казалось бы, уже все облазил и исследовал. Приклеившаяся ко мне 20-летняя смуглая рыжая малявка на своем огромном байке, который раза эдак в 3 больше ее самой, повезла меня за 100 километров от города Думагете в город Баяван исследовать скрытые где-то там в джунглях водопады, которые я никогда раньше и не видел. Интересно, откуда у такой малявки в ее-то годы столь дорогая техника? Мы остановились где-то в горах, в 13 километрах от города Баяван, в абсолютно непримечательном месте. А местный пацанчик вызвался быть нашим тургидом и повел нас сквозь густые заросли по каким-то только ему известным тропам. Пробираться сквозь джунгли пришлось достаточно долго, но в итоге мы добрались до этого, скрытого от посторонних глаз, но при этом невероятно красивого водопада.
На картах он значится как Лаудерс Фоллс, и, приехав сюда, попросите кого-то из местных показать вам дорогу до водопада, потому что сами вы его точно никогда не найдете. А дальше мы поехали на следующий водопад. Нилудхен Фоллс находится в горах в 40 километрах от города Байаван. Он выглядит так, будто это не просто водопад, а старый заброшенный карьер, оставленный загадочной древней цивилизацией. Посмотрите на его форму, на эти борозды в скале. Словно здесь когда-то добывали породу и внезапно остановились, оставив все как есть. Лазить по джунглям в поиске этого места не нужно. Водопад находится прямо возле дороги. Но сюда лучше приезжать в сезон дождей. Сейчас, в летний сезон, от могучего водопада остался лишь тонкий ручеек. Но тем не менее, даже так это место выглядит завораживающе, а я не упустил возможность поплавать и остыть в прохладной воде. Думагети. Этому городу принадлежит частичка моего сердца. Здесь мои друзья. Здесь я знаю каждый уголок. Здесь меня всегда ждут приключения, встречи и новые знакомства. Здесь всегда так приятно просто закрыть глаза и блаженно деградировать, падая на самое дно. Но оставаться здесь надолго я не мог. Слишком многое тут напоминает о моих неудачах, а поэтому я упаковал жизнь в рюкзаки и поехал дальше. Отстояв многочасовую очередь в порту за билетами на корабль, я поплыл на остров Минданао, в город Дипалок. Черт, как же все очень плохо с организацией процессов тут в порту Думагети. Впрочем, как и по всей стране. На корабле, идущем до острова Минданао, пришлось провести около 4 часов. Обожаю эти межостровные переплывы за возможность любоваться пейзажами филиппинских островов со стороны. Корабль был битком набит людьми, а вместо привычных сидений тут были что-то типа тюремных шконок или армейских казарм. How are you? I'm fine. Friend, where are you from? From Dumaguete. Loko-loko me, huh? Уже ближе к закату наш корабль прибыл в порт Дапитан на острове Минданао, откуда мне предстояло добраться до города Дипалок и найти заранее забронированную ночлежку. Где-то возле порта я сел в тук-тук и вместе с другими пассажирами поехал в сторону города. Но по пути нас встретил полицейский чекпоинт, преодолеть который наш водитель не мог из-за разбитого лобового стекла, а поэтому он тупо выгрузил пассажиров на полпути, развернулся и поехал обратно. Благо, за одной из тет, что ехали вместе со мной, на фургончике приехал муж, и они любезно предложили подвезти меня до города. До своей ночлежки я добрался уже затемно, кинул вещи и пошел прогуляться по вечернему городу. Утром мне предстояло ехать в следующий город, а поэтому досконально изучить Дипалок мне не удалось. Но тем не менее, определенные впечатления об этом городе составить получилось. Здесь длиннющая, наверное, несколько километров в длину набережная, по которой действительно приятно гулять вечером. А атмосферу тут создают торговцы уличной едой, простенькие кафешки прямо на набережной, музыка и неспешно прогуливающиеся после жаркого дня горожане. Иностранцев тут совсем немного, и на меня все смотрели с неподдельным интересом и улыбкой, частенько окликая и пытаясь заговорить. Город Дипалок с его набережными и улочками оставил у меня приятные впечатления. И может и немного авансом, но этому городу я ставлю свой лайк. На утро мне предстояла долгая дорога до следующего города. Это город Котабато, расположенный в 300 километрах от Дипалога. В общей сложности, вместе с пересадкой в городе Пагадиан, в автобусе придется провести около 8 часов. И чем ближе мы подъезжали к Котабато, тем сильнее ощущалось мусульманское влияние в этой части острова. Я въезжал в ту часть Филиппин, где преобладает мусульманское население. Придорожные католические церквушки стали уступать место мечетям. Публику в автобусе и на улицах все больше и больше выдавала характерная для мусульман традиционная одежда. Здесь уличные едальни и столовки гордо украшает надпись «Халяль», а то тут, то там можно увидеть билборды в поддержку Палестины и Ближнего Востока. Тут вооруженные военные чекпоинты стоят буквально каждые 100 метров, и туристам как бы не очень-то рекомендуется заезжать в эти места. Все дело в том, что в этом районе в 2017 году случился вооруженный конфликт, ставший крупнейшим в современной истории Филиппин. Правительственные войска вступили в столкновение с террористической группировкой радикально настроенных исламистов, захвативших город Марави. Последние заняли ключевые объекты городской инфраструктуры, подняли флаги ИГИЛ, освободили заключенных, захватили заложников, в том числе священников, и устроили массовые расправы, поджоги и разрушения. Президент Филиппин Родриго Дутерте объявил на острове Минданао военное положение.
А осада города Марави продолжалась аж 5 месяцев вплоть до октября 2017 года, пока не закончилась полной победой правительственных войск. В результате город был практически разрушен. Погибли более 1000 человек, включая боевиков, солдат и мирных жителей. А более 350 тысяч человек были вынуждены покинуть свои дома. И хоть сейчас в Марави безопасно, многие объекты городской инфраструктуры, дома, мечети до сих пор остаются в руинах, как напоминание, насколько реальна угроза радикального исламизма на юге Филиппин. После разгрома террористов в Марави в 2017 году филиппинские власти активизировали борьбу с радикальными исламистами в регионе. Однако угроза не исчезла полностью. Разрозненные группировки все еще действуют в отдаленных и горных провинциях, но сейчас это скорее криминализированные банды, занимающиеся похищениями ради выкупа. An American missing from his home in the Philippines, now feared dead, allegedly killed by his kidnappers, according to local police. В прошлом году резонансным стал случай американского блогера Элиота Истмана. 26-летний американец был похищен из своего дома в Сибукко группой из 4 вооруженных мужчин, выдавших себя за полицейских. Они ворвались в дом Элиота и открыли огонь, ранив парня в бедро, а затем увезли его на моторной лодке в неизвестном направлении. Позже один из задержанных подозреваемых в похищении Элиота рассказал, что от полученных ранений парень скончался прямо в лодке, а его тело они выбросили за борт. Но подтвердить эту информацию так и не удалось, потому что тело парня так и не было найдено. Но справедливости ради хочу все-таки уточнить, что это скорее единичный случай. Тем временем мой автобус проехал поворот на Марави и продолжил свой путь в город Котабата. В Котабата автобус прибыл уже затемно. В этот раз заранее отель я не бронировал. В моих приложениях бюджетного ночлега в этом городе не нашлось, а поэтому я понадеялся на удачу. Я просто загуглил расположение ближайшего к автобусной остановке отеля, почитал отзывы, вроде все окей, и пошел туда. Увидев на ресепшене цену в 900 песо за сингл-рум, именно ее я и решил взять. Извините, сэр, все сингл-румы сегодня заняты. Можем предложить вам комнату делюкс за 2000 песо. Многовато. Я сказал, что поищу другой отель и уже собрался уходить, как вдруг случилось чудо. Ой, сэр, мы тут вспомнили, оказывается, есть один свободный номер за 900 песо. Можете его занять? Вот же хитрожопые. Я закинул вещи в номер и пошел гулять по городу. В Котабата мне не понравилось сразу. И дело даже не в том, что меня пытались наебать в отеле или что я боялся каких-то там радикальных исламистов. Нет, я вполне чувствовал себя безопасно, а все разговоры и слухи об этих местах, я уверен, не более чем страшилки. Когда на каждом шагу тебя охраняют военные с автоматами, вряд ли стоит бояться. Да и местные в один голос твердили, что особо переживать не стоит. Тут дело в другом. Котабата – город тесный. Я это почувствовал с первых минут, как вышел из автобуса. Узкие дороги и улицы, невероятный трафик, толпы людей, везде огромные очереди. Город, очевидно, перегружен. У него тяжелая, неприятная, давящая атмосфера. Местные люди смотрели на меня не с тем интересом и улыбкой, как обычно филиппинцы смотрят на иностранцев в нетуристических местах. Здесь у людей был другой взгляд. Они конкретно офигевали, увидев тут беляша, а во взгляде читался один единственный вопрос. Как, черт побери, этого Джо сюда занесло? Долго оставаться в Котабата я не собирался. На утро меня снова ждала дорога и очередной город. А городу Котабата я ставлю свой дизлайк. Генерал Сантос, или просто Генсан, находится в 200 километрах от Котабата. Этот город расположен на юге острова Минданао и имеет население в 700 тысяч жителей. Генсан – это город, где тунцы на рынке размером больше, чем твоя жена. Генсан считается тунцовой столицей Филиппин. После душного и перегруженного Котабата от Генсана я был в восторге. Просто посмотрите, насколько пусто выглядит самый центр города днем. Генерал Сантос совершенно не похож на прочие крупные города Филиппин. Тут широкие, но при этом пустые улицы и дороги. Более-менее по филиппинским меркам чисто, по крайней мере в центре. И не ощущается этот вот типичный для Азии хаос. Тут светофоры с кнопочками. Прекрасно работают приложения по заказу мототакси и еды. Практически нет иностранцев, но при этом достаточная инфраструктура. Тут есть большой торговый центр. И еще один, и еще один. И все они плюс-минус на одной локации.
Тут не так сильно ощущается мусульманское влияние, как в предыдущем городе. Мечети уже наравне соседствуют с католическими церквями, а халяльные заведения с заведениями, где продают лечон, поросенка на вертеле. Именно тут находится резиденция знаменитого филиппинского боксера Мэнни Пакьяо, уже ставшая одной из достопримечательностей города. В центре Генсана большой и чистый парк, где в тени деревьев приятно коротать время и остывать от палящего филиппинского солнца. Туда идти мне, да? А что там? А там, если пройти прямо до набережной и повернуть налево, можно попасть на городской рынок, по ценам которого давайте мельком и пробежимся. Помидоры 25 песо за килограмм. Чеснок 130 песо за килограмм. Лук 100 песо за килограмм. Морковь 30 песо за кило. Капуста 30 песо за кило. Картошка от 70 до 120 песо за кило в зависимости от ее молодости. Рыба милкфиш или бангус 180 песо за кило. Креветки 340 песо за килограмм. Филе тунца 450 песо за килограмм. Куриная грудка 200 песо за килограмм. Свиная вырезка 360 песо за килограмм. Побывав на многих островах Филиппин, я с уверенностью могу сказать, что здесь, на рынке Генсана, продукты дешевле, чем в среднем по стране. Этот город определенно заслуживает моего лайка. Именно сюда, в Генсан, я и держал свой путь последние несколько дней. Зачем? Ну, где-то в интернетах я вычитал, что это вполне неплохое место для того, чтобы остаться тут жить. По крайней мере, на какое-то время. И я решил лично это проверить. Идея найти то место на Филиппинах, помимо моего Думагети, где мне бы захотелось остаться жить, так и не покидала меня. Я забронировал отель на 3 дня, чтобы оглядеться, почувствовать атмосферу города и найти жилье на долгий срок. В принципе, если переезжать сюда на срок от года и больше, то на рынке жилья Генсана можно подобрать приемлемые апартаменты с годовым контрактом за адекватные деньги. Я сходу нашел прилично выглядящую, ну по крайней мере по фоткам, комнату за 3500 песо в месяц. Это всего-то $63. Правда, далековато от центра, но за такую-то цену вполне даже ничего. Но застревать в Генсане на год я не хотел. Я попытался найти контракт на 3 месяца, и это оказалось настоящим квестом. Сначала агент показал мне какую-то каморку за 15 000 песо в месяц, за что сразу же был послан в направлении мужских половых органов. Затем я посмотрел большую, но абсолютно бестолковую и в ужасном состоянии квартиру за 14 000 песо. Поиск жилья на Филиппинах сроком меньше, чем на 6 месяцев, всегда проблема. И если в относительно больших городах типа Генсана еще найдется из чего выбрать, то в маленьких провинциальных городках рынок арендного жилья ну просто в катастрофическом состоянии. Какого-то хорошего варианта для себя я так и не нашел, а мои первоначальные восторженные впечатления об этом городе за 3 дня моего пребывания здесь как-то поугасли. Дело в том, что после заката город будто вымирает. Да, тут есть несколько баров на филиппинский манер и даже ночной клуб. Но у меня возникло такое ощущение, что все жители города перемещаются в торговые центры, оставляя и того малолюдные улицы днем совсем пустынными вечером. Зато в молах и на улицах возле них всегда полным-полно народу. Что касается пляжей в Генсане, ну, если вы не особо запариваетесь по чистым белым песчаным баунти пляжам, то на городском пляже, в принципе, можно искупаться, как это делают местные. Ну а если запариваетесь, то вот такой пляж находится в часе езды от Генсана, недалеко от городка Глен. Проведя несколько дней в Генсане и так и не найдя там своего места, я сел в автобус и поехал в Глен. Глен – это небольшой провинциальный городок, расположенный в 50 километрах южнее Генсана. Все дело в том, что недалеко от этого городка находятся чудесные пляжи, воочию взглянуть на которые я и решил. Доехав до городка на микроавтобусе и кое-как через горы добравшись до тех самых пляжей, я просто пошел вдоль берега, а береговая линия во время отлива никак не препятствовала моему походу. Пока я шел, каменный пляж с огромными пористыми валунами, явно имеющими вулканическую природу, то и дело сменялся лагунами с песчаным пляжем. А горная местность и труднодоступность способствовала тому, что тут, кроме меня, не было ни души. Здесь я наткнулся на старые японские военные оборонительные сооружения, оставшиеся еще со времен Второй мировой войны. Я шел между утесом и береговой линией, пока не вышел на длинный песчаный публичный пляж, и тут уже было пооживленней.
Рыбаки возились со своими банками, так на Филиппинах называют эти традиционные лодки с поплавками, а местные жители отдыхали в простеньких пляжных кафешках или прямо сидя на песке. Они явно не были избалованы присутствием иностранцев в этих местах, а поэтому, завидев меня, они радостно кривлялись на камеру. А вот эта группа ребят угостила меня местной кокосовой бормотухой, которая называется туба. Пляж обрывается большим холмом, судя по всему, бывшим коралловым рифом, наподобие тех самых шоколадных холмов, что я видел на острове Бахол. А мелкие пацаны тут соревновались, кто круче прыгнет в воду с его вершины. Но отсюда давайте вернемся в тот самый городок Глен. Глен представляет из себя самый обычный провинциальный городок, примерно километр в длину и километр в ширину, с площадью посередине. И я даже не знаю, что еще сказать про этот город. Тут нет ничего. Как и в прочих маленьких провинциальных городах Филиппин, тут большая проблема с поиском ночлега. На весь город всего 2 отеля, и вот этот вонючий склеп с плесенью я снял за 1400 песо за ночь, ну просто потому, что не было других альтернатив. В городе ощущается вековая тоска, а оплотом цивилизации тут служит единственный магазин 7-Eleven, что находится возле центральной площади, на которой по вечерам для жителей города показывают фильмы на проекторе. Вокруг площади местные жители продают филиппинскую уличную еду или готовят барбекю из пойманной накануне рыбы. На этом, собственно, все развлечения в городе и заканчиваются. Эти прекрасные пляжи, по которым я гулял днем, находятся не рядом с городом, а в 3 километрах от него, и до них еще надо добраться. А возле самих пляжей, кроме парочки местных лавочек с пивом и чипсами, простеньких кафешек, где на углях жарят куриные кишочки, и нескольких закрытых от недостатка посетителей резортов, собственно, больше-то ничего и нет. Этому городу я ставлю свой жирный дизлайк и еду дальше. Но куда дальше? В этот момент, если честно, я запаниковал. У меня не было ни плана, ни сил продолжать кочевой образ жизни, который сильно отжирал ресурсы. Находиться в движении на Филиппинах стоит от $45 в день. Минимум $18 будет на ночь обходиться отель. $12 в среднем мне обходились перемещения на автобусе или на корабле. И на еду, без возможности готовить самому на своей кухне, я в день тратил от $15. Долго находиться в движении я, нищеброд, позволить себе не мог. Нужно было где-то приземляться. Приземляться надо было еще и потому, что к тому моменту меня уже конкретно заебала эта 3-разовая рисовая диета, избежать которой, путешествуя по филиппинским провинциям и не имея возможность готовить самому, просто невозможно. Но где приземляться? Вопрос таки остался открытым. Жизнь экспата на Филиппинах – это всегда компромисс. Всегда придется чем-то жертвовать. Хотите жить у моря? Тогда это будет либо туристическое место с заоблачными ценами и толпами туристов, либо дикая глушь без достаточной инфраструктуры и сервиса. Хотите жить в городе с достаточной инфраструктурой и сервисом? Тогда забудьте о ежедневном созерцании красот этой страны. И будьте готовы к тому, что до ближайшего приличного пляжа нужно будет ехать несколько часов. Экспатам, переезжающим в эту страну, хочется жить у красивого пляжа, в хороших апартаментах, чтобы было недорого, была достаточная инфраструктура и сервис. Но, увы, на Филиппинах и рыбку съесть, и при этом в лужу не сесть, скорее всего, не получится. Всегда придется жертвовать 1 или 2 составляющими. Если вы уже живете на Филиппинах, напишите, пожалуйста, в комментариях, где именно и почему. Спасибо, что посмотрели это видео. Если не трудно, поддержите меня своим лайком, комментарием и подпиской на канал. А также не забудьте жмякнуть колокольчик, чтобы не пропустить новые выпуски. Всем спасибо и всем мира! Щеночек. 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 Странный щеночек какой-то. Такая порода, наверное.